если у вас что-то случается, вам даже не надо что-то организовывать, автоматически сигнал поступает на техслужбу, которая выезжает и устраняет эту неисправность, и автоматически раз в месяц вам государство переводит финансы за выкуп электроэнергии. Это у них официальная госпрограмма привлечения частных инвестиций в обновляемые источники энергии. Да, по возобновляемым источникам, да. Да. Да, да, именно так. Они привлекают частные инвестиции.